на Червонозовском районе было ДТП с участием водителя «Газели». «Газель» скрылась с места ДТП. Был объявлен план перехват, расставлены патрули по всему периметру города на выездах. Два часа длилась операция. По оперативным данным некоторых патрулей был задержан автомобиль который, скорее всего, совершил ДТП. Водитель действительно после обработки информации и задержания водитель действительно был участником ДТП и скрылся. Также он находился в состоянии алкогольного опьянения, был проведен тест на его состояние алкогольного опьянения прибором Драгер, который показал, 1,15 промилле. В результате ДТП э, пострадавшим был, оказался капрал полиции, у которого была повреждена рука, и его доставили э, на скорой помощи в четвертую неотложку. Командир 9-й роты 2-го батальона э, рядовой полиции Чумак Владимир Сергеевич. я бы его съел какой идиот, ну какой идиот, на открывает.